Всем доброго утра, уважаемые подписчики и гости канала Дневник Багира. Сегодня у нас 14 июня, и время у нас 7:27. Ирина, ты пишешь, там звук не работает. Я потом проверила, ну да, не записался видео, не записалось. Там на 1,5 минуты, где-то минута 25 секунд в начале видео звук. Я не могу ничего с этим сделать. Не записалось. А вот настроения у меня нету никакого. Я устала учить правила. 40 билетов я прошла, и прохожу я старые ошибки. Старые ошибки называются, так называется. Ошибки. Их там 360. За все время накопилось. И вот начала я их исправлять. Типа исправлять нужно пройти их всех. 259 прошла, но там, наверное, я заебалась. На одних и тех же вопросах ошибаться. На одни и те же наступать грабли. Там сколько? 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ошибок. 19 опять ошибок. Делаю опять повторные ошибки из 256 вопросов. А всего у меня ошибок 319. 319. У меня усидчивости не хватает. И мне все это надоело, честно сказать. Вся вот эта история тягомотина вот с этими правилами. Вечно занята чем-то, да, вечно. Я уже не обращаю внимания, что не записывает видеозвук. Бывает, да? А что я могу сделать? Ну, не записалась. Ну, вот так вот у меня. Я не могу за всем следить. Постоянно перепроверять, записывать. Сначала записывать, а потом перепроверять, есть ли звук, потом опять перезаписывать. Ну, что за хуйня? Ну, вот так вот у меня работает iPhone, блядь. Все. Ничего не могу сделать. Будет так, как есть. Запишется, запишется. Не запишется, не запишется. Что я могу сделать? Ничего. Коляна отправила за ягодами. Сейчас она плакалась. Мне так обидно. Мне вообще очень обидно. Я просто хочу с вами поделиться, да. Мне очень обидно, что у меня мама такая. Она жестокая очень. Отвратительный ее характер. Она не изменяет себе вообще нисколечко никогда. Она сегодня с утра не звонила. Коля ушел. Они там должны встретиться и поехали вместе за ягодами. Ладно. Коля ушел. Я думаю, да, и позвоню. Они там встретились или не встретились. Я позвонила сейчас, минут 30 назад. Маме. Мама говорит, да, Коля пришел. Туда-сюда. Мы встретились, сидят на остановке. И она мне задает такой вопрос. Сразу. А когда ты мне деньги отдашь? Вчера она принесла ягоды, и я вот вам рассказывала, там показывала, просто было не слышно. Я ей сказала, мам, ягоды продаются на базаре, бабушка продавала, но не такие красные, спелые. Спелые, не спелые, по 600 рублей литр. Бабушка продавала, а другие там продают по 1000 рублей литр. Я сказала ей, ты, говорю, мне отдашь по 500 рублей литр? Она принесла 2 литра ягод. И она сказала, да, отдам.
возьми. Ладно. Я ей сказала большое спасибо и все такое. Конечно, мне приятно, что она мне, ну, уступила в цене. Ладно. Я ценю ее труд. Это труд. Собирать ягоды — это труд. И когда мне говорят на рынке: тебя же там мама же кормит ягодами. Ну, кого-то, может быть, мама кормит, бесплатно дает. У нас бесплатно никогда мама мне ничего не давала. Вот. Ладно. Я ей сказала: отдам. Конечно, я эти деньги отдам. У меня в кошельке, значит, там 1500 где-то денег. Мне, ну, налички. Наличка. Вот. Она не понимает ничего. Я говорю: мам, у меня налички нету. У меня есть на Альфа-банке деньги, да, на Альфа-банке. У нас нету этого терминала, чтобы снять деньги. Если я могла бы перекинуть своему мужу на Сбербанк и снять, пойти в терминале деньги. Но нас возьмут комиссию, потому что там лимит. Если превышаешь лимит с этими деньгами, то уже у меня завышен лимит в этом месяце. Вот. С этими переводами. Естественно, если я сейчас переведу, у меня возьмут, я не знаю сколько, но возьмут комиссию денег. Ей же не к спеху, вот так вот, если подумать, да, она же не сидит, последний хрен без соли не доедает, она же моя родная мама. Вот как мне на нее не обижаться? Я вот сижу и думаю, да, почему она такая жестокая? Ей не к спеху, она получила пенсию. Она получила пенсию, у Владка я оставила деньги. Есть еще у нее деньги там, ну, маломальские, но копейки у нее там еще есть, там 1020 на сберкнижке, помимо всего этого, да. Но факт то, что она не сидит совсем без денег. Чтобы такого вот, чтобы вот вообще денег не было, у нее нету. Можно же подождать. Когда ты мне отдашь деньги? Я говорю: мам, тебе прям к спеху? Да, мне к спеху, я же вот работаю и хожу за ягодами. Ну, ты же не с чужим человеком разговариваешь. Почему такое, знаете, мне так обидно? Мне очень обидно. А вам бы не было бы обидно? Обидно то, что я никогда ее в жизни не обманывала. Если я сказала отдам, вот в определенное время, значит отдам. Отдавала всегда. Если деньги у меня были бы, я бы сразу бы ей отдала. Сразу. Она как с чужим человеком, не как с дочерью поступает. Мне очень обидно. Когда? Я говорю: мам, вот тогда-то, тогда-то. Вот. Тогда-то, тогда-то, что я должна сидеть без денег, что ли? Вот таким вот, знаете, так дерзко говорит, да? Человеку, дочери, это раз, которая всегда старается ей сделать только хорошее. Я же с ней вот езжу в больницу, вот, например, даже возьмем так, я с ней еду в больницу, да? Да, за автобусы она оплачивает за себя сама. Я за себя сама. Но я же трачу деньги свои на ее нужды. С ней еду в больницу. Проконтролировать там все это, да? На тот момент это же не мои нужды. Если едем мы назад на такси, я трачу сама, чтобы, ну, и себе комфорт создать, и маме. Я у мамы денег не беру за такси на обратный путь. А почему она этого не понимает? Нет, я не хочу сказать, что я к этому, что я не должна давать ей деньги. Нет, ну можно же и просто подождать по-человечески, человеческий фактор, да, человеческий. И я к ней всегда поступаю с добром, всегда. Почему у нее нету такого, нет, в ней нет доброты и теплоты?
Вот почему? Сказал бы, ладно, Оль, дочь там, да? Ну, дочь она меня не называет, ладно, никогда не называла. Ну, сказала бы, ладно, Оль, ну, как ты сказала, там вот такого числа отдашь и отдашь, там, через неделю. Вот через неделю сказала, мам, я тебе отдам деньги. За неделю же земля не уйдет из-под ног. 1000 рублей. Что ей сейчас и сделают 1000 рублей? Что ей сделают? Вот почему она такая? Я вот сижу и думаю, ну почему ты такая, мам? Ну я ей не задаю вопрос, потому что это бесполезно. Ну почему она такая? Почему у нее за место сердца камень в душе? Булыжник, блядь. Она и всю жизнь такая была. Всю свою жизнь. Она не только в старости стала такая. Не надо мне говорить о старости, блядь. Она и в молодости была такая. Ну вот почему я другая? Вот почему я другая, я не знаю. Я как будто бы не от мамы родилась. Нет, я от мамы родилась. Ну просто вот почему у меня совершенно другой характер. Совершенно. Я более мягкая. Я не могу так ультиматум ставить. Да вот, все, давай. И я там все. Короче, смертная казнь, а то наступит, блядь. Идешь к ней навстречу. Вчера я задала вопрос. Я говорю, мам, вот люди хотят снять квартиру. Я вчера рассказывала, не рассказывала. Вышла из дома, я уже не помню, рассказывала, не рассказывала. Вышла из дома, и прям тут у меня у дома семья встретила. Ну, такие возрастные мужчина и женщина, они приехали на машине, у них хорошая машина, Хайвел, с Новочебоксарска. У них внуки, близнецы, им лет по 15, они поступают к нам в 11 училище, оно вот здесь вот рядом у меня. Им нужна квартира на 2 года, чтобы они не жили в общежитии, они ищут квартиру. И я теперь, я говорю, ну, сейчас ничего не могу вам предложить. Я говорю, вот мы думаем маму к себе забрать туда-сюда, может быть, мамину квартиру будем сдавать. Но это еще по воде вилами писано, потому что я сразу сказала, мам, может пойти, не пойти, но оставьте номер телефона. Оставьте номер телефона. Я говорю, если только через месяц мама собиралась идти, если только вот сейчас вот ягода закончится и придет к нам в квартиру, и мы можем вам ее сдать. Я объяснила, какая квартира, все. Ладно. Ладно. Обменялись мы сотовыми данными, сотовым телефоном. И все. Мы с мамой встретились. Я говорю, мам, вот так и так. Хорошие люди, ну, видно, хорошие люди. Они говорят, мы не хотим, чтобы внуки наши жили в этом. Ну, с мамой они приехали. С мамой, с бабушкой, с дедушкой. Мальчишки. А в общежитии хотелось бы, ну, как домашние условия и под контролем, естественно. Вот. Я говорю, ну, правильно, они же не сироты, потому что это правильно, когда, если, ну, не с родителями, так с бабушкой, с дедушкой, чтобы контролировали, да, если родители заняты. Вот. В этом ничего плохого нет. Это очень даже хорошо, что детей, да, есть многие дети, которые самостоятельно уже в 15 лет приезжают, что живут в общежитиях, но не у всех, не у всех. Кто-то соблюдает контроль. Я считаю, что это правильно, особенно подростковый возраст. Вот, это нормально у порядочных семей. Вот, и маме говорю, так и так. Она мне, знаете, что заявляет? А я не пойду к тебе. Туда, к вам. Представляете? А вот такая, вот она вся вот в этом моя мама. Она вся в этом, вот в своем характере. А я не хочу идти. Я еще не старая. Она еще не старая. А болезни дохуя. Я говорю, мам, ты ждешь, когда тебя вынесут вперед ногами с твоей квартиры? Я ей вот сейчас в крайнем случае, когда я ее привела к себе домой, я ей сказала, мам, я хочу тебе продлить жизнь. А в хороших условиях.
Это же хорошие условия. При хороших условиях жизнь что делает? Продлевается у человека. Правильно? Правильно. Создать маме своей максимальный комфорт. Плюс мы рядом. Если что-то происходит, а произойти может в любой момент с ней что-то, она далеко, глубоко больной человек, я всегда здесь, всегда рядом. 5 минут, и я у нее. Все. Нет, я не буду ей надоедать, она живет как жила бы здесь своей жизнью. Мне не надо контролировать, я бы не контролировала там тряпку, она не там положила, нет. Я знаю, у него все было бы в порядке, но факт то, что да, я для мамы хотела сделать просто от души, от чистого сердца, полностью, чтобы хорошая у нее была жизнь. Хоть бы, чтобы она последние вот эти годы, я не знаю, сколько она проживет, год, 10, 20 лет, да, я не знаю. Но я хочу, чтобы моя мама прожила хорошую жизнь. Вот мы ей создали, квартира есть, да, уют, тепло, красота, чтобы вот ей было легко, чтобы она не мучилась там. Она же мучается в своей квартире, да? И там и холодно, и соседи плохие, и овраг тяжелый ходить. Я с ней полностью провела политинформацию. Она мне опять отрезала и все. Вот так вот. Я не пойду. Сдавай свою квартиру, если хочешь. И я говорю, мам, тебе не жалко? Мне, например, вот жалко чужим людям сдать квартиру, да. Ну да, говорю, ребята подростки, вроде бы люди порядочные. А потом подумала, почему бы им не сдать? Вот. Не маленькие же дети. Но они... У них тут этот, есть еще выбор, они сказали, туда-сюда будут искать. Еще и время есть. Ладно. Я говорю, мам, ну чужие люди это чужие люди, ты родная. У тебя все равно квартира, ну, как мы еще до этого с ней разговаривали, уже требует ремонта, и можно сдать, да, и все. Она идет к продаже, и если продастся, продастся. Не продастся, там можно через несколько лет сделать ремонт, облагородить ее, если захочется. Ладно, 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 на все было согласна. Да, здесь хорошо, здесь все. Все под рукой. Офис больничный под рукой. Автобусная остановка, везде ездить. Куда ты хочешь поедешь, да? Магазины все под рукой. Вот вышла, ну вы видели, как у нас расположен там дом. Все под рукой. ТЦЖ свое. У нас всегда в подъезде чистота. У нас соседи очень хорошие. У нас всегда там тишина. У нас и здесь соседи хорошие, и там соседи хорошие. У нас вот очень хорошо. Живи и радуйся, блядь. Я не знаю, я не видела на своем жизненном пути, в реальной жизни, чтобы вот так вот старались дети для родителей. Ну, есть, наверное, состоятельные семьи, но я не встречала, потому что, ну, у меня среди знакомых таких нет семьи, у меня все простенькие, как и я сама, да. И чтобы вот так отдельно, состоятельные, да, вот, ну, такие богатые, там, образованные, да, вот они, я слышала. Но такие простые люди, как мы, да, вот, мам, возьми и живи, не имея никаких от нее меркантильных интересов, блядь. Нет, я не пойду. Это нормально? Я еще не старая. Ноги еле ходят. Она не может признать, что у нее сахарный диабет уже за много лет, что у нее полиарнипатия, да, что у нее сердечная недостаточность. Она не может это признать. И что мне делать? Это ладно. Это ладно. Это все ладно, блядь. У меня башка сейчас разболелась, голова разболелась из-за того, что я вот говорю, да, а у меня эмоции меня переполняют. Хотела я ее вести, ну, на море. Я говорила, озвучила, я очень хочу, и я ей сказала, да, в теплое море, чтобы она там это погрела косточки, покупалась. Я всегда, вот я такой человек, я с детства всегда хотела и хочу всегда сделать только хорошее. У меня натура такая, у меня такой характер. Пускай я там
пережила много обиды, да, страдания. Это все в прошлом. Я на это не оглядываюсь назад. Я живу сегодняшним днем, я живу настоящим и будущим. Вот. Так нет. Сейчас она мне, знаете, как ножом по сердцу. Мне деньги нужны. Вот возьми и вый ей в зубы. Как будто сидит, блядь, бедный, несчастный, да? Голодная, холодная. Что за отношения? У матери к дочери. Что за отношения? Она весной купила товара, я расплатилась 4 800 на ВБ. Там же надо карточкой расплачиваться. Она мне сказала: Оль, у меня пенсия будет через 10 дней. Я тебе с пенсии отдам. А хотя у нее деньги лежали на книжке. И лежат. Ну, она заказала там всякую хуйню-муню себе. Ладно. Я говорю: мама, ты не переживай. Не переживай. Когда отдашь, тогда отдашь. Все. Купила я, заплатила с карточки деньги на ВБ. Она купила все, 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 все. Прошло время, и я забыла. Я забыла это, понимаете? Просто у меня вылетело из головы. Я не помнила. А зачем мне это помнить? Для меня это не так важно. Я не помнила этого. И сильно Бог святая икона. Она мне говорит: Оля, ты завтра будешь дома, я тебе должна деньги принести, пенсию получу. Я говорю: за что, мам? А вот так и так. Говорю, ну да, ну да. Вот у меня вот так вот, понимаете? Я не рвала и не металась. Она тоже не последний хрен без соли доедает. Почему так? Почему так она ко мне относится? К чужим людям даже так не относятся, да? Почему я ей внушаю доверие? Она же знает мой характер. Она знает меня. Она же иногда проявляет ко мне знак уважения. Про любовь я вообще молчу, ладно. Не в любви там уже. Но знак уважения она осознает, что я хорошо к ней отношусь, что я у нее хорошая дочь. Вот. Бывает это у нее проблески в ее голове. Но почему так сейчас? Что ей 1000 рублей сделать сегодня? Она погоду не изменит, да? Но она вот этим отношением, вот такими словами, она же, во-первых, меня обижает, да? Вот. А во-вторых, она просто, как сказать, она, может быть, не осознает, но я думаю, что осознает. Она уже не последняя дура, как говорится, на этом белом свете. Она же отталкивает меня от себя. Просто, понимаете, вот эти отношения, да? Ой, у меня камушек отвалился. Куда-то пропал. Куда-то упал, девочки. Намочился, видимо, отвалился. Не знаю, не увидела, когда потеряла браслет от этого, видите? Глаз. Куда делся? Только сейчас увидела. Вот. И что я хочу сказать? Ну, так же нельзя, да. И она меня отталкивает от себя. И, знаете, мне так как, ножом по сердцу, да, мне очень обидно, досадно. Я опять должна все это проглотить очередной раз, испытая душевную боль, да? Вот. А обида это же, душевная боль. Душевная, да. Я не заслуживаю таких отношений к себе. Просто вообще от слова совсем не заслуживаю. И она, значит, как сказать, значит, ей просто без разницы, да, что вот хорошие между нами отношения. Она может одним разом перечеркнуть их. Она знает, что я все равно пойду к ней навстречу. Зная мой характер, да, что она может меня обидеть, и я все равно буду говорить: мама, моя мамочка. Ну так же нельзя. Я же тоже человек, да? У меня есть чувства, у меня есть душа, у меня есть сердце. Или так можно? Ну так же нельзя.
также нельзя обижать своего родного ребенка. Ну, или так и можно, скажите мне, пожалуйста. Я отключила телефон просто, когда она стала там орать мне в телефон, чтобы я отдала деньги, я сказала, я тебе отдам через неделю. Все. На этом все. Она все равно стала доезжать, я взяла, просто выключила и все. Ну все. Если бы у нее бы не было денег, я бы пошла, раскололась и отдала бы эти 1000 рублей. Я знаю, что она может подождать, что ей эти 1000 рублей погоду не сделают. Я ей не через месяц собиралась отдавать. Просто какая она свинья. Она такая свинья. Я сижу и рассуждаю сама собой. Не буду я ее никуда брать ни на какие моря. Я ей решила, да, сделать такой подарок там через год, да. Взять нам вместе с Колей, с моим, ее взять с собой. Я с Колей разговаривала, Коля не против, да. Опять же, в кредит маму, да, на отдых. Знаете, мне очень хочется глубоко в душе ее взять. Очень. Но когда вот так вот относится, я уже не хочу, но все равно глубоко в душе, в голове мне хочется. Но обида тоже имеется. Такие поступки нехорошие. Это нехороший поступок у нее. Я всегда иду к ней навстречу. Не поеду я больше с ней ни в какую больницу, к этому эндокринологу, а ей нужно будет ехать не раз. Сейчас нужно ей будет делать УЗДГ ног, сосудов. Я ей напишу на бумаге адрес, укажу остановку и автобус. Это, скорее всего, надо будет делать где республиканская больница или на Афанасьево диагностическом центре. Все. Я не поеду. Вот не поеду, не верите? Не поеду нихуя. Не поеду. Пускай она прочувствует это на себе. Я и время тратить не буду, я откладывать и вождение не буду, я занимаюсь своей жизнью, занимаюсь собой. У меня же сын же занимается своей жизнью, собой, блядь. А я что? Я что, крайне, что ли, блядь? Я ей дохуя помогаю всегда. И все равно я не хорошая мне дочь. Все равно нету доверия ко мне. Зачем я буду ездить? Пускай садится на автобус. Язык у нее длинный, как помело. Язык до Киева доведет. И ездит 74 года. Еще не возраст. Чтобы теряться. Не может она разговаривать. Она с людьми не может разговаривать. А орать она на меня может. Так ну пускай. Она пускай учится с людьми разговаривать. Она с людьми за всю жизнь никогда не могла найти контакт. Она не контактный человек. Если я контактный человек, я могу найти контакт с любым возрастом, любого поколения. Она не... Я в этом не виновата. Нисколечко. Вот такая натура, такой характер, да. Привыкла, чтобы ей во всем помогали. Ну, я ей всегда помогаю. Всегда помогала и помогаю во всем. Почему я должна ездить? Не хочу я ездить, это мое время и деньги мои. Не хочу я ездить. Если маму, например, позвать для меня куда-то ее поехать, да, например, мне нужно в больницу, например, хочу сказать, да, на обследование там и еще куда-то, да, но по своим сугубо личным делам, истинный Бог, святая икона, маме нужно будет оплатить проезд. Она не поедет по твоим целям. Это уже было такое, и я это точно 110% вам говорю. Она не поедет за свой счет со мной. Никогда она за свой счет не поедет. Она скажет, и то, я, блядь, если ягоды у нее, или еще как, ну, грибы, она не поедет. Хоть ей оплатит дорогу, хоть ей вызовет такси, она скажет, ты что, у меня ягоды, грибы, у меня сезон, я с тобой не поеду. Ты давай одна справляйся. Она вот так вот. Можешь, не можешь, в силе, ты не в силе, хоть ты вообще упадок сил у тебя будет. Да она плюнет и размажет, блядь. Угу. А если будет у нее свободное время, оплати ей проезд. Будь добра. Вот так вот. Вот на том такая моя мама.
Хорошая или плохая, со стороны виднее. Для меня она мама моя, конечно, я еще раз повторяю, я свою маму люблю. Это моя мама. Кто-то напишет, обсуждаешь ее. Да, обсуждаю, потому что это мой канал. И она тоже попадает в кадр, да, вместе со мной. Это мой блоговый канал. Я просто объясняю людям, которые не понимают этого. Мой блоговый канал моей семейной жизни. Маму вы тоже все видите. А почему я не должна обсуждать? Я рассуждаю, обсуждаю и говорю, как есть. Ничего не выдумываю, не придумываю. Вот так. Просто я решила, да. Сколько раз я решала так делать, что я не буду ей поворачиваться лицом, повернусь я к ней жопой. Но у меня не получается. Я говорю, что вот я больше ей не помогу, и не поеду с ней никуда, ничего. А все равно еду, блядь. Почему я не могу себе изменить? Она бы хоть вот, она не переживает за мои правила дорожного движения, да? Она, вот я ей говорю, мама, у меня вот такие сложности с этим вождением и все такое, да. И я же рассказываю, делюсь с ней, да, какие у нас сложности, там, в финансовом плане, туда-сюда, там. Не только сейчас, а вообще в жизни я во всем делюсь. Она не может сочувствовать. Она даже не может произнести слова сочувствия почему-то. Если она не может произносить слова сочувствия, значит, она не может чувствовать сочувствие. Конечно, мне тяжело. Меня это угнетает, потому что она у меня близкий, мой родной человек. Я бы хотела бы, очень хотела бы, чтобы мама ко мне так не относилась, как относится. Я просто не заслуживаю таких отношений. У нее холодные, расчетливые отношения и жестокие. Вот так вот. И, конечно, мне обидно. Что, мне не обидно, что ли? Она вот сейчас пошла, она меня обидела, и она забыла. Она, ну, не думает об этом, что она меня обидела. А я расстроилась до глубины души. Я расстроилась. И вот вам рассказываю. До боли в сердце, до боли в голове я расстроилась. Конечно, у меня никакого настроения нету. А ей плевать. А так всю жизнь. А ей плевать. И раньше, когда была я ребенком и подростком, она меня расстроит. А ей плевать. Она пошла своей жизнью заниматься. А ты хоть тут обревись, хоть чего. И она знает, что я расстроюсь и буду переживать. А ей плевать. А я не могу вот так вот. Я не могу поменять себя. Я очень думала много, как себя поменять, да? Тоже быть жестокой такой. У меня не получается, я не знаю почему. Я не знаю, почему, в кого я такая. Не получается у меня ничего. Я все воспринимаю всю жизнь близко к сердцу. Все воспринимаю. Так. Хочется вот ей взять, в зуб всунуть эту 1000, да? И не разговаривать никогда. Ну, просто я знаю, что... А если что с ней случится, как не разговаривать? Как я себе просто не прощу, если что с ней случится, а я не узнаю и не подам ей руку помощи. А так хочется просто в зубы всунуть, да, и сказать, я не хочу тебя не видеть, не слышать. После вот таких моментов. А таких моментов в жизни очень много.
Она себя только считает человеком, царицей и все такое. Она же не царица, она же просто мама. Просто мама. Хотя была бы мамой, да, а не чужой теткой для меня. Наверное, чужие люди то лучше отнеслись бы, чем моя мама. Обидно, конечно. Так же не должно уже быть вообще. Просто я себя ставлю на место, на ее место, а моего сына ставлю на свое место. Вот. Я бы так не смогла. Нет. Не смогла бы я так разговаривать, вести себя. Почему? Не знаю. Не смогла бы. Почему не смогла бы? Я бы просто, знаете, что, я бы побоялась, наверное, в первую очередь, почему не знаю, знаю, побоялась бы, что просто сын отвернется от меня, да, что перестанет со мной разговаривать. А для меня это, ну, неприятно, нехорошо и страшно. Я бы не хотела бы портить отношения, близкие отношения со своим сыном. Она почему-то этого не боится. Хотя это можно же сделать. Вот можно же сделать, перейти, переплюнуть себя, перейти через себя и отвернуться. Можно? Можно. Просто пойти на принцип. Я, наверное, смогу это сделать. Ну, просто я этого не хочу делать. Вот. Не хочу. Да и сын бы, наверное, так бы не поступил бы мой. Ну, все равно, вот, как сказать, я остерегаюсь, да? И отношений портить не хочу. А ей плевать. Ей всегда плевать. Она всегда только думала о себе. Она очень большая эгоистка. Очень. Это эгоизм. У нее эгоизм. Самолюбка, эгоистка. Для нее все, да. Она тебе вот так вот. Позорница из-за какой-то 1000 рублей, да? Портить с дочерью отношения. Это вообще позорница. Позорница. Я думаю, какая же ты свинья, блядь, а? Обидно, досадно. Но что делать? Вот я с вами поделилась, что у нас произошло сегодня за утро. Время 8:05. Буду я опять. Блядь, у меня уже башка болит, и я уже не хочу ничего учить, повторять. Я уже расстроенная. Я уже расстроенная. Уже все. Ну, хочешь, не хочешь, надо заниматься. Колян мне еще с утра нервы попортил. Тоже. Хватает. Колян это одно, мама это другое. Вот как хочешь, да, сама распутывай все это. И, как говорится, это, держись, крепчай, да, и живи дальше. Она, может, там ему мозг вскрыла, я не знаю. Хотя он вообще тут не при делах. Она и такое может. Это мама. Ну, не хочет жить эти, как хочет. Пускай их в пизду. Знаете что, я ее больше не буду звать к себе домой туда. Не буду. И состариться не буду. Пускай доживает свой век в своей халупе. Потому что если ее сюда переманишь, потом я останусь крайняя, и она будет устраивать скандалы, истерики за все хорошее. Выдумывать опять, что ей там подсыпали, подложили, еще что-то сделали. И виноваты будем уже мы, я и Коля. Там еще соседи виноваты, а здесь будем виноваты мы. Самые крайние. Наверное, будет намного хуже, если она перейдет сюда жить. Туда. На Курчатова я имею в виду. Тогда да, тогда устроит она тут кардебалет. И позор будет на весь район Коновалова. А что вы думаете, нет? А ей плевать на всех. Вот так. Ну, как-то так. Всем пока.